Не, это... Что-то хорошее, да? Да, неплохо тоже. Ребята, походу у нас второй палтус. Тот 1,20 м где-то был. Ё-моё, не, это ни хрена не уставший. Ребят, сижу расстроенный, жена тоже, ну, адреналина полные штаны. Но думаю, а вдруг мы сидим на толпе, на тропе палтусовой. Поставил, ну что-то он подыбывает. Выводы, это ехать за крюком, ехать за правильными, фух ты, блин, за правильными карабинами, да, и так далее. Готовиться, и, наверное, даже удилище надо будет. Ребята, все-таки это хорошее место. Я думаю, это уже не палтус, но хорошая рыбка. Опустили, клюет на этом же месте. Запомним. Не, она поддается. Поддается, да. Да. И очень резкие такие движения идут. Хотя рыба тоже присутствует неплохая. Может, это уже мольвочка пошла. Ну сразу же на лакомый кусочек скумбрии. Ну нам бы хоть что-то на ужин, да, Олечка? Я на палтус уже настроила. Не, рыба хорошая. Видишь, как играет. Да, я тоже на палтуса настроился, и у меня настрой уже. Я сижу уже, думаю, так, то купить, то сделать, все. И меня раззадорило, жестко раззадорило. Сейчас у меня 0,16 стоит. Дай бог, чтоб выдержал. Ну, того палтуса, наверное, вот это удилище бы не выдержал. Знаете, как оно в дугу сжимается. Да, тут ревки идут такие, да, тых. Кто ты? Я думаю, либо минек, либо мольва. Опа, сошел под самым берегом, да. Сошел под самым берегом. Что за день, а? Видите, почти вся скумбрия ушла, ребят. Но опять повторюсь, тупанул, что она была разморожена, я ее разморозил. И получается, очень приходится наматывать и сильно заматывать крючки. Крючки нужны более крупные, это точно. Потому что крючки маленькие у меня стоят, и они полностью закрывают мясом. И это мясо потом не засекается, крючок. Посмотри, Оль, я больше без тебя на рыбалку не поеду. Я петушочка поймал. По одному сценарию. Я выхожу в Телеграм посмотреть. Да, то есть все они ловятся на пассиве, да? Ну давай теперь ты. Не, это... Что-то хорошее, да? Да, неплохо тоже. Ребята, походу у нас второй палтус. Может... Солнечная погода, не надо так делать, ты что? Что делать? Выматывать? Будешь работать? Давай попробуем ты. Наверное, давай ты. Ну пока. Может, сделаем с якорем тоже, что мы планировали. Короче, да, у нас мы тут куча вариантов, с чем мы подручными средствами могли достать рыбу. Хорошая рыба, да? Да. Ну меньше, но меньше. Ну меньше, но на. Да, и это палтус, потому что видно, как он головой... Сейчас, подожди. Как он головой трясет. Вот он сейчас уходит, просто уходит. Да, это палтус. Это палтус. Я тоже хочу домой. Видели эти рывки? Да, это палтус. Стопудов палтус, да. Да, этого я могу доставать. Видите, у него меньше силы, как тот давал жару. Слушай, как он головой бьет. Это мы одного подлодку подвели, уже эксперты по... Я говорю, давай еще посидим. Давай, говорю, еще 5 минут. 7 минут, говорю, досидим. Уже я и наживку выбросил. А в толще воды или по дну тоже, да? Сейчас он должен брыкнуть, как обычно. Ну, Ольчик, ты, конечно, не важно, чем закончится эта эпопея, но ты, конечно, даешь. Ты удачливый рыбак. О, начал, все, сейчас он будет, потому что он начал уже в сторону уходить. По идее, он должен сейчас начать буксовать. Ребята, палтус и опять беровой. Опять беровой. Глянь, махина сунет, ё-ма. Ну этот
вылазит пацак? Хрен его, тоже здоровый, тоже, ух ты, он головой. Чуть-чуть уставший, да? Этот уставший, да, блин. Так, нам дают второй шанс, это полноценный мировой палтус. Давай этим попробуем. Да, этот уставший. Видишь, он... Ничего себе уставший. Ничего себе уставший. Не, он просто не понявший. Этот чувак, походу, спал. Этот палтус, может, на сантиметров 20 меньше. Тот 1,20 м где-то был. Устал, конечно. Ё-моё, не, это ни хрена не уставший. Все. Катушка, ты, конечно, молодец. Ребята, дам, катушка работает. Адреналина опять полные мышцы. Итак, те, кто ловил палтуса около метра, пишите, у нас есть нож. У нас есть пацак, который вообще не предназначен, он его и сломает нахер сразу, и он просто в него не влазит. И у нас есть якорь, который не острый, ржавый якорь, я вам его показывал. Но этим якорем типа можно, когда он немножко вымотается, под зебро его и достать. Потому что если я рукой туда, мне просто порвет там нафиг все. Еще не знаю, как зацепился крючок. Закат, красиво. Крючок поменьше, да? Крючок поменьше, да. Тушь оборвался. Крючок поменьше, он может разогнуться, поэтому тут вообще форсировать его нельзя. Только в воде с ним работать. Ребята, подтянул. Каждой подтяжки это 10 минут. Второй приход. Смотрите, какая махина. Неплохо зацеплен. Плохо зацеплен. Нет, этот прям на порядок поменьше, но бировой. Но бировой. Давай попробуем прикол. Лёш, ну ты ж перегибаешься. Этот хуже зацеплен. Вы это видите, ребята? Чуть-чуть, да. Чуть-чуть, но... В принципе, если и не дать слабину, то я думаю, крючок не вырвется. Ну, если не... ты мне будешь давать удилище... Ты видишь, что происходит? То есть он когда психует, то оно... Ну, лодку переплавляем. Не-не-не, все нормально, с лодкой не переживай. С лодкой не переживай. До борта сантиметров 25 остается. Ну, я не уверен, что якорь... Ну, да, возможно. Может быть, под шейку куда-то. Любой вариант, когда я его достаю с воды. Ну да, якорь, наверное, было бы неплохо, но сейчас Олька полезла доставать якорь. Вот он. Он выплыл, ребята. Вон махина плавает. Да, бировая. Жена работает, палтус висит. Палтус обессилен. Он и слабее был, но и размер меньше у этого парня. Ну, Ольчик, работа командная. Нам дали второй шанс. Отдышись, наверное, да? Отдышись. Никаких рывков, никакой слабины. Шнур слабенький. Просто держи, да. Попробуем. Не переживай. Не спеши. Сейчас рванет. Подожди. Не спеши. Сейчас будет рвать. Сошел? Да. Бляха-муха. Ребята. Крюк. Даем адреналина полные штаны. Едем домой. Это не дело. Вот это да. Дали второй шанс, но этот хуже зацепился, ребят. Намного хуже. Он был прям... Видите, крючочки? Там были большие крючки. То есть у меня крючки вообще не предназначены. У меня колбасит
крючки не предназначены, вот они маленькие. Там махина здоровая. Вот. Надо первое, большие крючки, второе, этот крюк, и все тогда будет работать нормалек. Главное, что рыба ловится, рыба клюет, но не наша. Этот вообще уже был близко, я уже почти зацепил. Оля говорит, ну дали нам второй шанс, но мы попробовали вариант с якорем. Я говорю, да. Теперь понятно, что вариант с якорем не вариант. Короче, у нас нет ничего, чтобы ловить такую рыбу, ребят. Вот это уроков, короче, куча, адреналина куча. Будем пробовать теперь ловить уже ее правильно. А для этого нужно будет немножко подкупить правильное оборудование. Все, ребятушки, до новых выпусков. Вы там подпишитесь, если не были подписаны, потому что рыбалка будет продолжаться.